Что касается подробностей катастрофы, то окончательные выводы еще делать э, очень рады. Сейчас э, происходит расследование специально назначенной комиссией, э, по результатам которой будут сделаны все выводы и э, определенные моменты будут ясно освещены. Э, фактически на данный момент э, могу сказать следующее. 21 числа в 8 часов 3 минуты утра э, вылетел в вертолет управляемый командир экипажа подполковник Рейхен, командир эскадрильи, с целью перебазирования авиационной техники на аэродром Чугуев. В дальнейшем предусматривалось заступление этого вертолета на дежурство с целью обеспеч... поисково-спасательного обеспечения как пострадавших в рамках террористической операции, так и вообще авиационной системе поиска и спасения, а также для перевозки гуманитарных грузов и раненых э, в рамках проведения террористической операции. То есть, других целей для этого вертолета э, не предназначено. Вертолет э, службы надзвучайных ситуаций, он выполнял именно службы, вернее, задачи, э, возложенные на службу в чрезвычайных ситуаций Украины. Э, ориентировочно, то есть 10 часов по Киевскому вертолет столкнулся с землей. То есть есть, скажем так, неспецифические моменты падения, то есть вертолет падал без поступательной скорости. Ну, причины такого падения установят следствие. Если сохранились не последние переговоры с экипажем они там подозревали, а может быть... Кажется, помог... Нет, от экипажа в эфир не производилось никакой, не выдавалась никакая информация о том, что экипажу что-то угрожает. То есть последняя, последняя связь экипажа была в 9 часов 51 минуту с руководителем полета аэродрома Чугую, где они сказали, что находится на удалении 19 километров от аэродрома руководитель проинформировал о способе захода на посадку и после этого связь с экипажем прекратилась. То есть даже сейчас предварительно говорить о причинах? Причины, причины, то есть экипаж шел на высоте по докладу экипажа 200 метров и причины резкого такого падения пока установить, пока не установлены. Ну уже нашли обломки же, да, вертолет найден. Три человека, три члена экипажа погибли. Ну, хотя бы по предварительному осмотру можно судить, либо это была какая-то внутренняя проблема машины, либо это все-таки снаряд был. Вертолет на 90% сгорел, поэтому установить сейчас быстро причины очень сложно. То есть детальный анализ всех факторов, детальный анализ всех моментов может только помочь установить истинную причину этой катастрофы. А, найдены ли тела? Тела найдены. Э, тела найдены. Э, доставлены уже в Харьковский морг. Там будет проводиться их идентификация. Ну, тела идентифицировать можно и без, скажем так, ну, путем визуального осмотра, то есть их ну, тела сохранить. Ну, погибли э, подполковник третьим служащий Лисиченко и служащий Михайлов Члены экипажа они проходили службу в специальном национальном отряде Нежина, то есть на посадах летных находились, летного состава. Ну, проживали в разных городах Украины, но ну, семьи проживали в разных городах Украины. То есть командир экипажа редко он не проживал в здесь в городе Нежине. Второй пилот, летчик Штуман, Лисиченко, его семья, жена проживали в городе Мариуполе. И бортовой техник, мама проживала в Канатопе. Но все они дистанцировались в Нежине, да? Проходили работу, службу в Нежине. Значит.